Сьогодні у нас ранок для успішних або для тих, хто шукає успіх, перспективних а, ще. перспективних Андрій Величко завітав до нас. Це доброго ранку. організатор бізнес експрес зустрічей. А, власним прийшов сьогодні розказати нам про них. Доброго ранку. Доброго, це щось буде схоже на ці от короткі побачення? Быстрее свідання. Да, єс тільки по бізнесу. Тільки побізтолька це ніночка друга. Если в свиданиях люди приходят и за короткий срок времени знакомятся друг с другом, да, с целью завязать mm -hmm. отношения, скажем так, любовные, то в нашей ситуации мы организовываем это мероприятие для того, чтобы люди нашли себе партнеров, клиентов, может быть, просто расширили круг знакомств для того, чтобы работать, развиваться и общаться. Mm -hmm. Формат такой же, в одном помещении. За определенный короткий промежуток времени собирается группа людей и по определенной схеме в определенном количестве, ну последовательности общается, знакомится, делает самопрезентации. Если есть какие-то, у нас даже есть такая вот фишка, что если кто-то готов сделать какой-то бонус, если заниматься каким-то делом для участников, то предлагает свои бонусы, скидки, акции, розыгрыши. То есть такой вот формат мероприятия. От, наприклад, до вас хочуть потрапити, ну, хтось записується, хоче до вас потрапити. Які критерії відбору? Критерії як такових немає. желаючі можуть бути начальник, ну, малий бізнес, тот, хто хоче починати займатися своїм ділом. кто хочет просто расширить круг своих контактов, то есть это тот же нетворкинг. То есть mm -hmm. если люди хотят э, заниматься каким-то либо делом, не знают, как его начать, с кем начать, у кого спросить, у кого посоветоваться, то есть можно прийти на эту встречу. Э, мы критериев нет, потому как заявки подают совершенно разные люди. Это и услуги, и товары, и в Запорожье, и в области, даже вот Днепропетровск, город к нам присоединяется потихоньку, поэтому... Особого отбора нет. Все, кто желает, могут приходить, подавать заявку, то есть только заранее. И мы делаем списки. И потом... А скольки участников может принимать участие? От 40 до 120. То есть вот такой вот угу, коридор. Да. И в чем еще большой плюс такого мероприятия, в конце встречи все участники получают файлик, в котором есть все остальные фамилии участников. Если ну, не успели перезнакомиться, то есть бывает большое количество, и люди просто физически не успевают за 3,5 часа это все сделать. Тогда они получают базу фамилия, имя, чем занимается и контакты. И тогда уже люди потом звонят друг другу и говорят, что вот мы там могли пообщаться или пообщались на такой-то встрече, а мы можем с вами обсудить такой-то вопрос. Угу. И тогда уже начинается. Вот. одному как-то развивать бизнес, так? Да, да. То есть раз... Сейчас у нас век интернета, век сетей общения, а такого общения вот живого, на встрече, в приятной обстановке, там с музыкой, с фотографом, например, угу. с чашечкой кофе. почему бы не прийти не пообщаться і не обсудити якісь Что Щодо регламенту, так, щодо спілкування, от, а, чи є хтось, хто по регламенту а, якось розкриває, розкриває людей, для того, щоб дехто де почувати? А, в рамках цього мероприятия будет проходить ділова масова трансформаційна игра «Зеркало». и нюансы не буду объяснять, потому что это будет загадка, да. Mm -hmm. То есть э, поначалу мы попробуем э, в игровой форме участникам преподне да, одни да, одни преподнести одни. это знакомство, чтобы э, некоторые впадают, скажем так, в ступор, да. Даже если формат предполагает, вот мы пришли все знакомиться, но некоторые люди стесняются, mm -hmm. боятся, а если там придут люди чуть посолиднее, там, может, другим каким-то социальным статусом, люди иногда просто стесняются. Будет игра, в которой это все уходит, все раскрывается, уходят все рамки, статусы, достаток, и люди становятся просто вот в игровой форме знакомиться. А в другой, Второй формат ⁇ это дается в определенное время каждому участнику для самопрезентации, для общения, определенное полторы-две минуты. И в определенных таких вот схематических перемещениях мы постараемся каждого с каждым перезнакомить. Mm -hmm. так вот. А десь на собі накидуєте, коли отримуєте список людей, кому з ким буде цікаво. В принципе нет, то есть люди, люд, сама люд, убирает, люди разные. Нет, да. у нас есть определенная схема математическая, по которой мы стараемся как-то вот их. У каждого Генератор в человек, выпадковых угу. чисел. Да, у каждого участника есть свое число, ну код, номерок, так, номерок угу. да свой. И по этим номеркам они пересаживаются, знакомятся. У каждого есть список с номерками остальных участников и с фамилиями. И тогда они уже знают, с кем они отмечают, с кем они пообщались, с кем не пообщались. Вы уже проводили подібное? В а, Запорожье это... подобных мы не проводили. Я участвовал в Днепропетровске несколько раз таких. В Запорожье проводились ранее подобные встречи. То есть, это что же, тоже нетворкинг, это, скажем так, это не так уже новое. Но в таком формате и с такой игрой, как у нас, мы вот попробуем первый раз провести в Запорожье. Угу. А, Топ-то пионеры. Ну, первопроходцы. Знайомства... там, что еще дальше? Какая культурная программа будет? Культурная программа? Культурная программа кофе брейк музыка напитки общение то есть кроме знакомства... и фотки вконтакте фотки, фотки вконтакте авки селфи это все предполагается да видео, тоже будет записано то есть основная цель это знакомство для сц... для ведения дел бизнеса и для тех кто хочет начать Кому обратиться, как спросить и что делать. А, до кто будет с тренером, кто будет помогать раскрыться? Будут два ведущих. Я ведущий буду и будет Соломия Бойко, которая из mm -hmm. Днепропетровска уже участвовала в Запорожье, проводила тренинг по нетворкингу. И вот мы вдвоем будем ведущими будем проводить. У нее угу. большой опыт в этом деле, и я, как, скажем так, помощник. Будем вместе проводить. А вже обожающий. Да, запись есть? уже открыта, запись идет. Э, на сайте есть информация. Я уже открываю каждый день форум, смотрю, что уже записываются люди. Угу. То есть за 2-3 дня мы запись закрываем, чтобы формировать списки, распечатывать их, угу. и потому, чтобы уже знать, кто у нас, сколько человек, как расставлять столы, как что делать. І щоб вже були уверені, в якому количество прийде. Угу. Що тебе так вразило, який був результат від твого досвіду в Дніпропетровську, коли ти побував на такому форматі, що ти вирішив перенести цей формат до Запоріжжя? Ну, Во-первых, це база клієнтів. Коли я побував несколько разів в Дніпропетровській, участвовав, я познайомився в першу чергу з цікавими людьми. То есть там же совершенно разные люди, мужчины, женщины, возраст там не ограничивается. Во-вторых, я получил базу клиентов по Днепропетровску для тренингов, для мероприятий подобных, для Днепра. Это mm -hmm. мне полезно. То есть Я уже познакомился с людьми, общаюсь, даже есть партнеры, которые нам предоставляют аудиторию в Днепропетровске. И вот такая вот главная цель это для дела, для общения, для эмоций, ну для нетворкинга. То есть наша миссия нести нетворкинг в Запорожье, общение, знакомства, деловые знакомства, чтобы люди действительно не боялись идти в общество, делать бизнес и развиваться. Принцип які є основні принципи так, нетворкінг, нетворкінг ввести в Запоріжжі, які основні його принципи, що ти хочеш саме вести. Ну тому що не для всіх це зрозуміло. Ну, нетворкінг базується на принципі шісти руки пожаті, да, якщо звезд. Фір такий був і книга 1967 года. Головний принцип в ньому признакомстві з чоловіком не можна ділити всіх людей на по, по, статусу, по достатку. Uh -huh. Тобто признакомстві для нетворкера всі рівні. И кто знает, в чем может приходиться этот человек? При знакомстве мы не знаем, ну, нет нет нетворкинг не предполагает э, сиюминутную выгоду. То есть когда-нибудь mm -hmm. что-нибудь он нам приходится и сделает. Поэтому главный принцип, чтобы люди знакомились, чтобы люди общались и вдруг и либо попали в какую-то ситуацию, и им поможет тот или иной специалист решить этот вопрос, либо им нужно какое-то дело сделать, и они не знают, к кому обратиться, какого единомышленника в круг найти, либо людей, которые могут, будут компетентны в этом вопросе. Mm -hmm. То есть главное, вот, например, мой принцип нетворкинга – это собирать большой круг знакомств, чтобы людям было проще, легче жить, делать дела и развиваться в нашем городе Запорожье. Mm -hmm. Ну і таке питання, коли вже завітав ну, хтось, припустимо зараз подивиться, завітає до вас на подію і буде так само участь брати в таких швидких бізнес-знайомствах. Що треба? пам'ятати, що треба робити для того, щоб ця зустріч була успішною, для того, щоб отримати максимум результату? Ну, потрібно йти з конкретною цілю, да? знати, як правильно робити самопрезентацію, во-первых. Тобто, не нетворкінг предполагає хорошу самопрезентацію, яка в 40 секунд робиться, влаж... і угу. люди розуміли. Нужно знати точно, що мы можем дать людям. То есть, идя на встречу, человек должен понимать, в чем он компетентный, что он знает, какие вещи он может преподнести и чем он может быть полезен остальным участникам этой встречи. То есть вот это главные принципы, что как себя подать, что я могу дать, ну и в принципе уже знаючи количество людей, кто будет, тоже по интересам, с кем хочет он познакомиться. Например, вот сейчас я начал анонсировать в соцсетях на стене, кто к нам придет. Угу. Уже, уже, уже пошли анонсы, да, да, я, да, я знаю, кто да. уже точно придет. И это мои давние друзья, это тоже успешные люди, которые я хочу, чтобы вот, ну, они вот так помогали, подтягивали. Я уже делаю анонсы, и если человек посмотрит, ага, вот этот человек мне интересен, значит, угу. я приду на встречу. Может, даже только с ним познакомиться, может, познакомиться с такими, как он, людьми. И вот так вот все происходит. Что <гум> а, до спілкування, який регламент точный, сколько там будет на спілкування и сколько две минутки mm -hmm. на человека на одну презентацию, mm -hmm. то есть там будет предполагаться формат общения и две минуты на человека, чтобы он рассказал э, сама презентация. Так, что он... что он, должен сказать? Я Вася, я там-то там допросил, там у меня mm -hmm. такие-то бизнесы все. Ну, на самом деле за две минуты mm -hmm. можно очень много рассказать mm -hmm. о себе, как о себе как о специалисте, как о человеке, как о личности. То есть, я думаю, за две минуты можно много информации дать. Получить. Раз раз будет подготовиться да, да, нужно подготовиться, да, конечно, то есть до этого мы дадим рекомендации по каким критериям как подготовиться на презентацию, как уже прийти готовым, презентовать себя, послушать других. Ну а зараз можешь дать какие-то несколько критериев, как подготовить презентацию себя? Ну в первую очередь, кто я такой, чем я занимаюсь, угу. какое мое основное дело, какой мой интерес. И что я могу дать, чем я могу быть полезен другим участникам встречи. И что я могу дать другим участникам встречи. То есть, вот такие вот, основные критерии. То есть, в первую очередь, нужно сказать, кто я. Для чего я здесь, почему я здесь. уже в другую очередь, в следующий раз спрашивать, кто вы. що ви мені дадите. Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо тобі, Андрію, за інформацію, за те, що повідомив нам про такі зустрічі, побачення, бізнес-побачення, скажімо, так. дякуємо тобі. Ну і за браком ефірного часу мусимо переходити до наступної рубрики. У ній будемо дізнаватися, як правильно сортувати фотографії для того, аби потім у них не загубитися. Тож корисні поради про те, як як упорядкувати фотографії.